Кстати, ребята, в крайнем видео, я помните, говорил, что он типа на верхах или богатит, или беднит. Это, ребят, вообще было дело вообще в сжигании. У меня там стояло раньше 90-ваттное зажигание. И оно как бы не рассчитано на то, чтобы оно крутилось назад. Вот. А сейчас я поставил 90... а сейчас поставил 65-ку. Стало вообще, блин, очень бодро. Четко. Блин, у нас тут машин вообще, это просто ужас. Нам сейчас в ту сторону надо. А машин очень много ездит сейчас. По посадке не поедем, ребята, а то будете потом говорить, что ездим по тем тропинкам, где люди ходят. Грибники лазят и все остальные там пешие люди. Да, машин, конечно. Это вот, ребята, дорога у нас на новый мост идет туда вот, в ту сторону. Вот сейчас надо ехать. Ну остановись уже, блин, а! Вот тут уже кто-то ездил. Блин, ну мягенько, конечно, работает. Намного мягче, чем вот. Ребята, не буду перехваливать, ну и нафиг, как, блин, нахвалю его. Сразу что-нибудь. Мягенький, очень мягенький стал. У нас вчера ливень был, быстро не поедем. Может быть, где-нибудь скользко. Вот такой момент, что можно подскользнуться. Но поездка, ребята, меня очень радует. Это вообще, блин, пушка, ребята. Скользко. Я не помню, но, по-моему, сюда вот надо, что ли. А может, сюда вот. Мы сейчас как бы тоже ездим по лесным тропинкам, где люди ходят. Но я же не газую здесь, я же смотрю, вот, идут люди, не идут. Если идут, допустим, я сразу притормаживаю. А так грязновато. Вот здесь вот такая вот западня есть. Представляете? Выкопали какую-то яму, чтобы или на мотоциклах не ездили, или на квадриках. Такая опасная штука торчит.
Смотрите, скорость, ребят, представляете? Прикатывается он еще чуть-чуть. Мягенький становится. Опа, гаишники там стоят. А я хотел туда уехать. Маленько заносит. Надо в посадку заехать. Вроде на солнышке, а все равно скользко. Надо как-то дорогу переехать.
он без очков ездит. Глаза летит, конечно, за машинами, когда едешь. Вот приходится по дороге ехать. Вот. Мне вот не нравится вообще по асфальту ездить с машинами, блин. Ну вот бывают такие моменты. Фига себе там. Приходится на них выезжать, блин. А так неохота просто, блин. Помыть надо маленько. Ну тут грязно, ребят. Вот стоечки на второй скорости. Вторая под нагрузочкой. Прям трактор, ребята. Приятно едет. Вообще мягенько. Резина хорошая стоит. Трактор, ребят, просто, блин, обалденный. Нифига себе, какой грязный мостик стал. Да лишь бы туда вот под крышку сцепления не накидало. А то эти крышки, они не любят туда, чтоб грязюка. Вторую скорость и стоечки. Все очень хорошо проходится. И сейчас тоже хорошо прошли. Да что ты? Скорость не поставилась. Не надо третий включать, здесь и так просто грязная. Чтобы коробку лишний раз не дергать. Надо на второй скорости ехать. Залетела грязь. Какой кайф, этот мотор ездит, это вообще просто, блин, бомба. Как баркас едет, глотает все подряд. Но я его, конечно, не кручу еще пока. Я не хочу пока это делать, потому что там надо все это дело, ребята, прикатывать. Я не такой, конечно, изверг, чтобы сразу его мучить.
педалька маленько прикатается. А он уже с каждым разом все приятнее и приятнее ездит. Кайф, ребята, кайф. Здесь, ребята, на днях решил прокатиться. Выехал без бот. И такой себя вообще просто некомфортно чувствовал. Думал, как будто что-то не хватает. И, ребята, вот так хотел занырнуть в лес, проехаться. А потом думаю, не поеду. Потому что привык так очень сильно к ботам. Потому что в лесу бывают такие моменты, палки в ноги лезут, ребят. И из-за этого ездить всегда в ботах. Ноги хотя бы нет-нет, они будут защищать. Вон они. Ну чё? Ну здорово, чё? Ну здорово. Чё, как дела? Да нормально. Мне кажется, мы вот вообще просто в точку попали по настройке мотора. Чуть-чуть поздноватый он и маленько богатый. Вот, как бы мы вот в таких параметрах оставили. Можно чуть-чуть пораньше зажигание повернуть. Но он будет резким. А в эндуро резкий мотор не нужен, чтобы выпуливал. Нам низа нужны, чтобы он такой был весь мягенький, желательно.
чувствуется, что это сжигание позднее. До этого ранее было сжигание. Он был какой-то дерзкий, прям дикий. А сейчас мягкий мотор, мягенький такой, прям сколько надо, столько и едет. Такое ощущение, на второй есть, как будто туго ему, а нифига, ребята. Прямо открываешь газульку, сразу едет. Да, приятная такая вторая скорость. Мягенькая, негромкая, тяговитая. Вот он, грязюки. Вон сколько грязи, ребята. Крыло заднее короткое. Надо это, чуть-чуть длиннее его, чтобы грязь в спину не летела. А то он, видите, что летит прям с него. Вот надо ждать, пока скинет всю эту грязь по крышке. Еще мотор летит с переднего колеса. Вот из-за этого я не люблю, ребята, эту грязь, блин. Потом мотоцикл весь грязный становится, блин. Маленько сполоснули. В стоечку обязательно в таких моментах. Сидя ни в коем случае нельзя ездить, а то его куда-нибудь закинет. И оттягиваться обязательно. Очень грязный продубас. Слетела вся грязь, можно газку дать. В глаза светит вам, ребят, тоже, наверное.
ребята, нету сейчас вот этой турбины, не включается она. Скорее всего, это было стало то, что ранее слишком сжиганием было до этого. Ну и нафиг мне не нужна эта турбина. Пускай он спокойный лучше будет. Прям с покрышки на цилиндр вода летит. Вот вторая, ребят, скорость. Вторая скорость, ребят, прям вообще даже и первой не нужна. Даже и первую не надо включать. Вот в таких вот местах, в таких вот движухах. На второй, что ли, заезжал, блядь. Очень нравится моторчик. Все лучше и лучше прикатывается. Все ему легче и легче становится. Хрень попала в переднее колесо, аж отскочила. Что-то похоже на бутылку какую-то. Вот здесь вот вообще такое подставное место, ребят, это вообще ужас, блин. Здесь аккуратнее, кстати, ребят, все с Ульяновской. Здесь можно сюда вот влететь незаметно.
кто-то выкопал, чтобы не ездили, наверное. В Ютубе тоже, ребята, много негатива, конечно. Ну ладно, ничего страшного. Все по-разному кайфуют в этой жизни. Кто как может. Я вот на мотоцикле езжу, кайфую. Получаю порцию адреналина. Вот мужик поздоровался со мной. Че, я гнал, что ли, сильно? Он маленько в сторонку ушел. Я потихоньку проехал. Еще поздоровался. Ребята, не все люди же злые, которые ходят по тропинке. Ну, в основном пьянь злая. А когда добрый человек, трезвый, он никогда злиться не будет. Ребята, это же жизнь. Здесь разные ситуации, разные всякие штуки, дрюки происходят. Ну, на третьей скорости еду и кайфую просто кайфую. Вот самое сейчас важное нам проехать дорогу, потому что тут очень много машин постоянно. Ребята, нам повезло, прикиньте. Все, ребята, мы приехали. Спасибо вам за просмотр. Вот такое было видео. Всем пока.